быстрее, быстрее. Пожалуйста. Фу, я обосрался. Всем привет. Мы выставляем под электричку, которая сгоняет. Все. Пацаны, я умру, если с телефоном что-то будет. Он не быстрый, да? Он остался, он даже не пошатнулся. Вот это пизда, вот это классно. Ярик водила там, блядь. Это Серый был с нами, Лёша. Нахуй документы, И я с вами, Red Rock. Red Rock, блядь.